Здравствуйте! Мы продолжаем наш телепроект, посвященный Дню памяти и Дню Великой Победы. Памятаемо та перемагаемо. В этой студии мы вспоминаем о наших дедах-прадедах и вспоминаем их житейские истории. Те, кто воевал, те, кто сражался в тылу или в партизанском отряде. Тех, кто просто пережил страшные годы Второй мировой. Я обращаюсь к своему очередному собеседнику. Мы постарались в этой студии собрать, прежде всего, молодых людей, для которых война, ну это далекое понятие, это вообще что-то, наверное, и не из этой реальности. Хотя, хотя, к сожалению, сегодня в Украине мы понимаем, что такое война, и мы уже практически каждая семья ощутила это на себе. Венимин, здравствуйте. Здравствуйте. Мы говорим о разных людях, о тех, кто воевал, и причем, как интересно получается у нас в программе, Многие судьбы пересекаются, многие воевали на Халкинголе, многие прошли финскую кампанию, встречали победную весну 1945-го в далеком поверженном Берлине. Есть ли у вас свои, свои истории, истории военных лет? Здравствуйте еще раз. Конечно, в истории моей семьи есть и биографии моих дедов, прадедов, которые отстаивали свою позицию, свою страну, и в том числе и в военных действиях на войне. И могу, и хотелось бы также рассказать о моем дедушке по маминой линии. Назвали его Владимир Эммануилович Черней. Это мой дед по маминой линии. И непосредственно он родился в 1918 году и в 1942 году его забрали, он был жителем села Старый Балан, это Рыжканский район, сейчас это современная Молдова, ну, вот Бессарабский наш край родной. И его в 1942 году призвали в армию, он пошел на фронт воевать. И буквально через полгода после того, как он находился, он был на протяжении этих полгода получил ранение, был ранен, и его взяли в плен в ясах. Там был э, определенный лагерь, который был для военнопленных. И там он пробыл э, до 1944 -го года, и только с приходом э, уже э, солдат, э, которые вызволяли э, всех военнопленных в, под э, главнокомандующим Малиновским. Родионом Яковлевичем непосредственно он в 1944 году также был освобожден и вернулся в родной свой край к своей жене и своим детям. Сохранились ли какие-то истории, связанные с пленением? Потому что мы хорошо знаем, в то время о плене боялись рассказывать, да, и многие пострадали, так же как попали потом в концлагеря, уже сталинские концлагеря, фронтовики прошедшие войну, но на какое-то время оказывавшийся в оккупации или оказавшийся в немецком плену. Да, действительно, я в своем детстве помню немало историй от родителей, которые делились этими рассказами. И вот одна из них, которая хорошо до сих пор помню, это уже спустя год, когда его забрали, пришло в село к жене письмо. Она работала, моя бабушка работала в поле, и когда пришла домой, оказалось, что весь двор забит людьми, очень много, большое такое оживленное состояние, и целое событие, как она увидела, что что-то нечто. И подойдя уже в свой двор, оказалось, что это было письмо, которое написал лично ее муж, и он там перечислял фамилии, имена погибших, потому что взяли очень много людей тогда на, на войну именно с этого селаста. Старый Балан. И э, непосредственно в этом письме он описывал те события и прямо указывал, кто погиб, кто еще оставался жив. И была очень такая обстановка тр трагическая, много было слез. Вот эту вот историю я запомнил, потому что он собственноручно это письмо писал. И э, уже в 1944 году, когда он вернулся, тоже бабушка была на работе. И возвращаясь домой, увидела уже его у себя, грубо говоря, уже у себя дома, где он был в здравии, здоров, но, ну, естественно, ранение было у него. И есть определенные истории, которые связаны с этим временем, как он там выживал, он очень был трудолюбивым человеком. И э, благодаря этому он выжил, потому что многие люди, которые были в этом плену, солдаты, э, умирали, потому что э, не было никакой возможности э, как-то пропитать себя. А он выходил в поле, э, иногда даже ночью, и э, была возможность выкопать и какой-то... Э, э, какую-то замерзшую картошку и другие плоды, что оставалось в земле еще. И вот таким вот путем он, потому что особо там не заботились о пропитании военнопленных. 9 мая. Сегодня в Украине, слава Богу, и 8 мая — это государственный праздник, согласно указу президента. Это День памяти и примирения. Это европейская традиция, к которой мы пришли, и мы вполне сознательно Сегодня в студии с, со знаками, символами нашей победы. Это красные маки. Это, еще раз подчеркну, европейская, украинская традиция. Действительно, то, что ты говоришь, абсолютно верно. Когда в села приходили и похоронки, возвращались живые, когда, как той песня поется, половина села гуляет, половина лежит в земле. Вот 9 мая в вашей семье сегодня, э, так или иначе, а мы связываем это с событиями на востоке Украины, с той войной, э, которую ведет Украина против внешнего и внутреннего агрессора. Вот что-то изменилось или главные принципы э, памяти о дедах прадедах все-таки остается? Для нашей семьи и для меня лично я могу сказать, что 9 мая это знаменательный день. И прежде всего он символичен для меня в том, что в этот день особенно хочется почтить память погибших за страну, за землю родную, и еще поблагодарить, указать как знаки внимания предоставить для тех, которые еще живы, которые еще находятся в здравии, ветераны, которые участвовали в этой войне. Во-вторых наверное, такой психологический момент, что лично для меня имеет огромное значение. Я стараюсь прочувствовать и осознать вот тот вот момент, что сегодня я живу в независимой стране, имею все возможности для развития, для учебы, для работы, для создания семьи, имею все условия для благополучной жизни. И это не моя заслуга, это заслуга наших прародителей, которые когда-то отстояли будущее своих предков. И, наверное, слушая твой ответ, и понимаю, что мы, наверное, вы, те, кто помоложе, мы, да и люди постарше, должны сегодня сделать важное, важное дело. Для нас самих важное. Мы должны не допустить приватизацию победы, так как это делают наши соседние страны, некоторые соседние страны. Ведь наш вклад в победу, он действительно очень велик. Давай представим себе. У нас буквально остается две минуты. Телевидение такая штука, мы можем заглянуть в будущее. Через какое-то время эту программу на просторах интернета через годы посмотрят, твои дети, возможно, и внуки. Вот что бы хотелось сказать им сейчас, обращаясь из мая 2015 года. Очень сложный вопрос. Не был э, к нему готов. Но я думаю, что. Основной такой месседж, основное сообщение, которое я бы хотел оставить моим детям, внукам и правнукам, это сказать, что лично я и моя семья мы находимся на правильном пути, защищая родную страну, защищая Украину и делая все возможное, чтобы она была независимой и имела свое будущее что мы делаем э, правильные вещи. Мы стараемся э, патриотизм воспитывать в людях и делать все для нашей страны. И что бы ни говорили, бы, как бы историю нашу ни развернули, мы не знаем, что будет дальше. Но э, хочется верить, что действительно э, наши поступки, которые мы сегодня совершаем, они делаются для блага нашей страны. И э, это обязательно будет так. И э, хочу, чтобы в этом были убеждены э, наши потомки. Потомки. Спасибо огромное. А я только единственное, что могу добавить. Единственное. Всем вам мира. Мира и победы. Все будет добре. Спасибо, что были с нами.